Президент Токаев подчеркнул, процитирую, что значительных реформ требует энергетический сектор. После кризиса он не будет прежним. В среднесрочном периоде движение в сторону зеленой энергетики – это насущная необходимость. Конец цитаты. Охота, конечно, здесь поставить 10 восклицательных знаков. Вот, это очень важное политическое заявление для нас, для всех тех, кто работает в сфере возобновляемых источников энергии. Как вы знаете, недавно вышел второй выпуск журнала «Казак Солар» нашей ассоциации, где мы подняли во время карантина, подняли наиболее насущные проблемы. И самыми главными проблемами по развитию ВИА на сегодняшний день мы сделали вывод, что это является, первое, отсутствие исторически сложившейся гибкости энергосистемы и дефицит маневренной мощности, маневренной генерации. О чем говорят эти две проблемы? Ну, как мы считаем, на сегодняшний день From our point of view, it's about that the private sector of renewable is in the responsibility of the Ministry of Energy. Only joint interaction between PGOC and the Ministry of Energy. Во-вторых, у нас сложилось четкое понимание, что все эти проблемы, они существовали и до этого, до развития ВИА. То есть те дисбалансы, которые сегодня имеются, отсутствие маневренных мощностей, балансирующих мощностей, они существовали и до развития ВИА, и существуют по сегодняшний день. Сегодня рынок, наша энергосистема, рынок электроэнергетики балансируется за счет перетоков с Российской Федерацией. И мы считаем, что ВИА стала своеобразным драйвером трансформации и развития энергосистемы страны. То есть ВИА оголила эти все проблемы. Соответственно, вот хотелось бы еще раз подчеркнуть, что сегодня именно Министерство энергетики, которое курирует электроэнергетическую отрасль, сможет решить эти вопросы и, соответственно, сможет дать дальнейшую возможность для развития возобновляемых источников энергии. Потому что наша энергосистема подошла к тому краю, когда уже нагружать нестабильными источниками мы не можем. Не имеем технической возможности, даже в Казахстане не существует. В этой связи, конечно же, приветствуются инициативы депутатов Мажилиса Республики Казахстан совместно с Минэнерго, которые совместно с Минэнерго инициировали поправки в действующее законодательство, предполагающие строительство балансирующих мощностей. Это наконец-то позволит перейти уже от слов к 10 лет только и слышно, что ВИА являются нестабильными, волатильными, вносят дисбалансы в энергосистему, но ничего, конкретных шагов никаких не предпринималось, ничего не делалось. Поэтому очень рады, конечно, что Минэнерго сейчас совместно с депутатами инициировали эти поправки. Ну и, конечно, также хотелось выразить особую благодарность Министерству энергетики, что в такое тяжелое время, во время пандемии, когда такие серьезные ограничения по всему миру идут, Министерство энергетики пошло навстречу инвесторам и приняли решение о пролонгации действующих договоров по покупке электроэнергии. We now know that we will achieve 3% in 2030 from the renewables generation. This means that in the latest 5 years, we have achieved enormous achievements. 101 power plants were built, and for Kazakhstan, this is a great achievement, thanks to the activities of the Ministry of Energy, of the Department of Renewables. Nevertheless, the volumes that we're now announcing for the auctions are not very big, and the next indicator we have to achieve by 2025 is 6%. And knowing this great
work achieved during the last 5 years, for the next 5 years, we will need to conduct even some greater work. And there is the probability that under the tariffs, В первые 2-3 года нужно дать объемы побольше, и потом уже последние, там, скажем, в 2023-2024 году корректировать эти объемы, чтобы достичь этих показателей. Если правительство не будет корректировать этот индикатор 6% в сторону уменьшения. Вот. По сегодняшней дискуссии мы предлагаем формат построить по принципу выступления спикера, 10 минут, потом вопросы и ответы к докладчику. В то же время мы просим писать во время выступления докладчика вопросы в чат. Так как время у нас ограничено, в течение 10 минут максимально постараемся, насколько возможно, ответить, спикер постарается ответить на вопросы. Остальные вопросы не останутся без внимания. Обязательно мы, как ассоциация, отработаем со спикерами, дадим ответы на них. Более того, скорее всего, совместно с КУРЭМ мы вывесим на сайт КУРЭМа, на сайт ассоциации ваши вопросы с ответами от спикеров. Просьба к спикерам, когда выступают, включать видеорежим изначально, и только потом демонстрации, чтобы люди понимали, кто выступает. Слово хотел передать директору департамента возобновляемых источников энергии Министерства энергетики Республики Казахстан Айнур Сапарбековне Совспановой. Айнур, пожалуйста. Добрый день, уважаемые участники вебинара. Скажите, меня слышно, видно? Да, вас слышно, видно, Айнур. Хорошо, спасибо большое, Нурлан. Спасибо большое в вашем лице Ассоциации солнечной энергетики за возможность проведения сегодняшнего вебинара, поскольку действительно пандемия вносит очень много корректив и в нашу работу, и в наши планы, и на самом деле практически в ежедневном режиме Министерство энергетики решает какие-то вопросы, связанные с реализацией конкретных проектов. И нам очень важно все-таки быть на прямой связи со всеми участниками рынка. И вот сегодня при соучастии программы развития ООН этот вебинар, он очень полезен, я думаю, будет для всех, в том числе и для нас. Мы получаем обратную связь, для нас это очень важно. Я, наверное, сейчас сразу перейду к демонстрации экрана. Так. Ну, стратегические целевые индикаторы, они всем известны, и в этом году мы первый целевой индикатор, который отражен в концепции перехода к зеленой экономике по итогам 2020 года, планируем достичь, это 3%, и действительно в 2025 году нам нужно удваивать показатели до 6%, 30-й год 10%, 50-й с учетом низкоуглеродных чистых источников энергии, половина энергобаланса страны должно приходиться на такие источники. Закон о поддержке ВИЭ, нормы закона вам всем наверняка прекрасно известны. Основные — это покупка и продажа электроэнергии через единый закупщик. Procurement and selling the electricity via the Financial Settlement Center, and this scheme is being successfully implemented during the 15 years, and the standard PPA forms are developed. We're trying to always improve this contracts, PPA contracts. We also have a standard form for the connection of facilities to the grid, and the offers that we receive, they are indexed to inflation and to the currency changes. This means that the risks related to the floating. Бесплатная транспортировка электроэнергии ВИЭ, приоритетная диспетчеризация электроэнергии и также
рамках инвестиционных преференций, в рамках предпринимательского кодекса сектор возобновляемой энергетики входит в сектор приоритетных инвестиционных проектов. Об этом сегодня мои коллеги из Казахинвеста будут более подробно рассказывать. Статистика на текущий момент – это действительно 101 действующий объект ВИИ, 1414 мегаватт установленной мощности, и к концу года мы планируем довести этот показатель по количеству объектов 108 объектов и по установленной мощности 1655 мегаватт, что позволит нам достигать 3% доли те индикаторы, которые мы для себя определили. Результаты аукционов 18-19 годов здесь представлены. Пожалуй, я остановлюсь только на предельных аукционных ценах на 2020 год. Вы знаете, что у нас в правилах максимально выигравшая заявка предыдущего года становится предельной аукционной ценой. И вот тарифы этого года для ветровых станций это 21,69 тенге киловатт-час без НДС, для солнечных станций 16,97 тенге, для гидроэлектростанций 15,48 и биогазовые установки 32,15. Это те тарифы, с которыми мы будем на осенних аукционах, как раз-таки это будут предельные аукционные цены этого года. Мы наконец-то разработали приказ, график проведения аукционных торгов, вывесили их на сайте Министерства энергетики. Это теперь уже действующий приказ. В 2020 году 250 мегаватт установленной мощности мы выставляем на аукционы. И если смотреть на даты торгов, то это ноябрь и декабрь. В декабре мы проведем 2 аукциона солнечной электростанции по 20 мегаватт с документацией. То есть расчетно-финансовый центр по нашему заказу в настоящее время готовит предпроектные документы, и 2 площадки в южной зоне будут представлены на аукцион с документацией. Остальные 6 аукционов будут проходить в период с 9 ноября по 25 ноября. И если вы посмотрите на график, то уклон все-таки ушел в гидроэлектростанции. Мы 2 площадки разыграем по ГЭС на 20 мегаватт и на 100 мегаватт. То есть это даже не 2 площадки, это 2 объема, 20 мегаватт. Это для малых объектов, единичная мощность которых не превышает 10 мегаватт. И 100 мегаватт гидроэлектростанции – это крупные объекты свыше 10 мегаватт. И, конечно, на эти 100 мегаватт могут претендовать и те проекты, которые там и 15, и 20 мегаватт, но этот объем может инвестор забрать и полностью 100 мегаватт. Ну и как бы здесь указаны зоны, в которых проекты могут быть реализованы. Зона. То есть западная зона в этом году мы вообще, кроме биогазовой станции, вообще не задействуем западную зону. Солнечные станции, помимо тех 2 площадок по 20 мегаватт с документацией, мы еще выставляем 15 мегаватт на малые проекты, также и в северной и южной зоне. И выставляем 2 проекта по ветростанциям. Это 15 мегаватт по малым станциям меньше 10 мегаватт и 50 мегаватт на северную и южную зону, крупные проекты больше 10 мегаватт, ветровые станции также пройдет отдельный аукцион. Ну и биогазовые станции 10 мегаватт мы выставляем, мы посмотрим, каким образом будут проходить эти заявки по биогазу, поскольку здесь мы двигаемся несколько медленнее, чем по другим видам, но все-таки биогаз у нас тоже в приоритете будет. Допуск к аукционным торгам он остается, как и в прошлом году. Учредительные документы необходимо будет подготовить копии технических условий, которые выданы и согласованы в соответствии с электросетевыми правилами, технические условия на подключение, и копии правоустанавливающих документов на земельный участок в соответствии с земельным кодексом. Это могут быть как аренда земли, это может быть
временное пользование для целей проектно-изыскательских работ, но, во всяком случае, этот земельный участок, он должен быть... But still, this land should be somehow appropriated to the... И который без документации. Финансовое обеспечение заявок осталось прежнее, то есть на проекты без документации это 2000 тенге киловатт установленной мощности, и с документацией 5000 тенге киловатт установленной мощности. Необходимо будет заключить договор с организатором аукционных торгов, и необходимо будет оплатить, естественно, эти услуги для организатора торгов и пройти регистрацию, получить доступ в торговую систему. Победитель аукционных торгов обязан будет предоставить финансовое обеспечение исполнения условий договора, это 10 тысяч тенге киловатт установленной мощности, заключить договор с расчетно-финансовым центром не позднее 60 дней после включения в перечень энергопроизводящих организаций. Согласно правил, перечень энергопроизводящих организаций Министерство энергетики включает в течение 5 дней после подведения итогов определенного аукциона. Ну и есть у нас определенные дедлайны. Солнечные станции в течение 12 месяцев необходимо будет начать строительство станций после заключения договора с расчетно-финансовым центром. Ветровые и биогазовые станции в течение 18 месяцев, ГЭС 24 месяца с даты подписания договора. И необходимо будет в адрес расчетно-финансового центра предоставить уведомление о начале строительства. Ну и есть второй дедлайн, это ввести станцию в эксплуатацию, 24 месяца для СЭС, ВЭС и биогаз 36 месяцев, ГЭС 48 месяцев. Для гидроэлектростанций мы сейчас обсуждаем, и, возможно, для гидроэлектростанций мы увеличим. Мы обсудили контрактов, это будет касаться всех новых проектов. Дальше. So next one is lightening the requirements, which goes not under the primary legislation, but under our order of the Ministry of Energy, and probably the principle that we offered last year for biogas stations will also cover the
the hydropower stations as well, hydropower plants, and 130% of the offers, so this indicator will be removed. So even if for 100 megawatt we will have 2 participants, then the investors will be able to sign the contract. And increasing the deadline for 5 years, so this is also what is being discussed, and changes should be introduced. Это вопросы, я с радостью их выслушаю. Questions, I will be glad to answer your questions. Айнур, спасибо большое. Довольно информативная презентация. Здесь есть несколько вопросов. Вот. Первый вопрос. Можно поподробнее узнать касательно объектов с документацией? Вы сказали, это предпроектные документы. Можно поподробнее указать, какие документы? По аналогии с прошлым годом вы можете зайти на сайт КОРЭМ и почитать, какая документация была подготовлена в прошлом году. Абсолютно аналогичный перечень документов готовится в этом году. Это и схема выдачи мощностей, и характеристики самой площадки, и экология, экологические слушания планируем провести. И, в общем-то, этот пакет позволит инвесторам понимать вообще, что за площадка, какова экономика площадки и так далее. Относительно сайт-визита на эти площадки, в прошлом году мы в Шаульдер всех потенциальных участников аукциона вывозили. В этом году будем смотреть и по возможности также организуем выездные семинары, но это покажет время. Пока что с карантинными мероприятиями пока мы не можем далеко заглядывать вперед. Спасибо, Айнур. Следующий вопрос. Можно ли получить вашу презентацию по окончанию вебинара? То есть Да, конечно, она будет опубликована, я думаю, на сайте ассоциации. Спасибо. И еще один вопрос. Почему такой большой упор делается на ГЭС? А вопрос в чем? Почему такой упор делается на гидроэлектростанции? Ну, в Казахстане есть хороший потенциал, гидроэнергетический потенциал на юго-востоке, востоке республики. Он пока не в полной мере осваивается, и мы в рамках поручения администрации президента в этом году сейчас разрабатываем дорожную карту развития гидроэнергетики, и речь идет не только о малых объектах гидроэнергетики, это только отдельная часть, но перед энергосистемой стоит задача развития маневренных мощностей, и соответствующие изменения законодательства сейчас тоже обсуждаются в Маджлисе, и поэтому мы решили, что 50% мощностей мы выведем на гидроэнергетику, поскольку это наиболее эффективный и наименее затратный, скажем так. Если на предельно аукционные тарифы посмотреть, то стоимость гидроэнергетики, она ниже. Да, спасибо. Мощностями, то есть является маневренной мощностью. В этой связи это то, что как раз не хватает сегодня энергосистеме Казахстана, о чем я вначале говорил, это одна из главных проблем, это то, что ВИА приносит дисбалансы. А ГЭСы непосредственно являются той мощностью, которой можно сглаживать эти дисбалансы. Вот, Айнур, следующий вопрос. Будет ли продлен срок PPA в этом году до 20 лет? Сложно сказать, это зависит от того, успеем ли мы внести изменения в закон до проведения этого аукциона. Опыт показывает, что, скорее всего, в этом году мы еще не успеем на эти ноябрьские аукционы, что мы не успеем этот 20-летний срок уже укрепить. Я думаю, это сразу ответ на следующий вопрос. Ведут ли планируемые изменения к началу аукционных торгов в этом году? Вы только что ответили. Единственное, все, что касается приказов, мы, скорее всего, успеем. Для гидроэлектростанций это срок строительства на 5 лет и смягчение условий участия в аукционе. То есть правила мы поменяем. Здесь также вот есть вопрос такой. Добрый день, прошу проинформировать о практической реализации введенного в действие пункта 16-1
правил централизованной покупки и продажи расчетно-финансовым центром электрической энергии. Если этот пункт вам говорит что-то, Айнур, на память вы помните? Нет? Нет, What is included in this point? No, unfortunately, Совместно с РФЦ с вами ответим на этот вопрос. давайте, ага, письменно ответим. Следующий вопрос. Планируется ли увеличение времени на реализацию проектов ветроэнергетики? Ну, опыт показывает, что те сроки, которые мы в приказе, ну, действующие сроки, что их достаточно для того, чтобы реализовать те проекты, которые есть. Вот вопрос такой. Если выигравшему участнику проектного аукциона неприемлема предложенная площадка, может ли он самостоятельно выбрать и предложить альтернативную площадку? По правилам, по нашим правилам, если он выигрывает проектный аукцион, то он реализует проект именно на данной площадке. В противном случае он теряет PPA-контракт. Следующий вопрос. Ожидать ли в этом году аукцион на энергетическую утилизацию ТБО, Waste to Energy? Либо это очень оптимистичный сценарий? Какой ожидается диапазон по тарифу? Я хочу сказать, что энергетическая утилизация – это второй законопроект, который мы в Мажилисе также обсуждаем. Это инициатором выступают депутаты, но уполномоченный орган Министерства экологии, поэтому здесь я, как член рабочей группы в Мажилисе, могу комментировать какие-то вещи, но будет ли это в этом году, какой предельный тариф, лучше с этим вопросом обратиться в Министерство экологии. По теме вашего выступления, Айнур, каким проектом будут продлевать срок реализации? Срок, которые уже действующие PPA-контракты. Вот вопрос, каким проектом будут продлевать сроки реализации? Если речь идет о действующих проектах, то вот сейчас вот Женя в своем выступлении полностью расскажет. То есть все, у кого есть действующие контракты с PPA, им всем дадут возможность продлить. Но по приказу эта норма, она действует до 1, по-моему, ноября этого года, и если есть необходимость, потребность продлить, то нужно это сделать до 1 ноября. Также вот у нас вопрос на английском языке. What is the total amount of wind being auctioned? То есть какая общая сумма ветровых проектов ветра, да, была разыграна на аукционе? Давайте письменно ответим. Сейчас цифры не помню. Касательно БиОС, из какого именно вида газа должна быть выработана электроэнергия? Ну, это биогазовые станции, то есть жидкие фракции отходов, они взбраживаются, получается газ, и из этого газа получается электроэнергия. То есть, скажем, это не сжигание отходов, это чисто там, биогазовые установки классические. Лето либо биогаз. Спасибо, Айнур. Мы должны перейти к следующему выступлению. Вопросы, те, которые остались неотвечены, обязательно будут отвечены и доведены до тех, кто спрашивает, а также для всех других участников. Следующее слово я хотел бы предоставить Женесу Дюсенову, директору Департамента развития и планирования ТО Расчетно-финансового центра по поддержке ВИЭ. Пожалуйста. Женес, не слышим вас. Женес, мы вас не слышим. Женес. Женес, вы на связи? Да, одну секунду, здесь какие-то технические моменты сейчас возникли. Хорошо, хорошо. Добрый день, коллеги. Мою презентацию видно? Да, видно. Ага. Всех приветствуем. Дюсенов Женес, Расчетно-финансовый центр. Мы бы хотели поблагодарить Ассоциацию Министерства энергетики
коллег с ПРООН за возможность презентовать основные подходы по предоставлению объектам ВИЭ возможности пролонгации сроков. И презентация наша небольшая, но постараемся емко отразить то, что предусмотрено законодательством. В текущем законодательстве предусмотрены следующие возможности пролонгации сроков предоставления уведомлений, копии уведомления о начале строительно-монтажных работ и актов приемки в эксплуатацию объекта ВИЭ. 3 варианта существуют. Это первый вариант в рамках форс-мажорных обстоятельств, то есть согласно PPA и Гражданского кодекса у всех объектов ВИЭ есть такое право путем предоставления подтверждающих документов на срок действия данного форс-мажорного обстоятельства непреодолимой силы можно получить отсрочку предоставления документов. Второй способ – это вариант, когда объект ВИЭ уже имеет значительный прогресс по строительно-монтажным работам в объеме не менее 70%. В данном случае также предусмотрена возможность отсрочки предоставления акта приемки в эксплуатацию до 1 года. Третий вариант – это как раз тот момент, о чем говорила Айнур Сулбековна, приказ Министерства энергетики номер 197, который позволяет получить пролонгацию сроков как по уведомлению, так и по акту приемки в эксплуатацию до 1 года по PPA-контрактам действующим сроком заключенным до 31 марта. На следующем слайде я более детально расскажу именно третий подход, который сейчас описан. Итак, вот касательно третьего подхода, то есть в рамках приказа номер 197, есть 2 варианта. Первый вариант – это PPA по фиксированным тарифам и PPA по аукционным ценам. По PPA по фиксированным тарифам получение пролонгации осуществляется путем направления обращения в адрес РФЦ. Обращение направляется в произвольной форме, должно быть подано не позднее 1 ноября 2020 года. В обращении необходимо указать срок, какой требуется заявителю, инвестору. И также, согласно приказа, данное обращение можно подать однократно до 1 ноября. Что касается аукционных, PPA по аукционным ценам, здесь ситуация практически такая же, за исключением банковской гарантии. То есть заявитель подает обращение в адрес РФЦ также не позднее 1 ноября. К своему заявлению должна быть приложена банковская гарантия, продленная банковская гарантия, то есть срок текущей банковской гарантии должен быть увеличен ровно на тот срок, который требуется самому заявителю, до 1 года. Обращение подается также однократно. Можем отметить, что на сегодняшний день от инвесторов ВИЭ уже поступают такие обращения, они рассматриваются. По аукционным ценам заявители начали направлять уже функционирует. В принципе, я постарался коротко отразить концепт тех возможностей, какие есть текущим законодательством предусмотрены по пролонгации сроков. Если у вас есть какие-то вопросы, давайте, я готов ответить. Спасибо, Женис. Вот один вопрос, я думаю, наверное, касается вашей деятельности. Подскажите, пожалуйста, очевидна ли методика оценки статуса готовности 70%? Ну, вопрос непонятен. Очевидна ли методика, что подразумевается? Постараюсь ответить, согласно действующего законодательства, чтобы получить пролонгацию в рамках второго подхода, который я описывал про 70%, заявитель должен предоставить заключение технического надзора, которое осуществляется в рамках строительно-монтажных работ на данном объекте, с подтверждением того, что прогресс по объекту составит более 70%. Хорошо, Женя, спасибо. Вот вопрос непосредственно по вашей теме. Как долго рассматривается заявка на пролонгацию?
И после направления полного пакета документов, по существу, если по фиксированному тарифу это только обращение непосредственно, мы стараемся в максимально короткие сроки сразу направить соответствующий ответ инвестору с пролонгацией. По аукционным ценам здесь также, возможно, короткие сроки все это ответ готовится. Инвестор должен будет предоставить, соответственно, пролонгированную банковскую гарантию. Никаких задержек со стороны РФЦ нет. Спасибо, Женя. Следующий вопрос. После рассмотрения обращения на пролонгацию, чем будет подтверждаться, что срок предоставления документов предоставлен? И еще раз, пожалуйста, что значит срок предоставления документов? То есть после обращения на пролонгацию, чем будет подтверждаться, что срок предоставления документов предоставлен? Ну, то есть, что действительно пролонгирован договор. Да, да, я отвечу. От РФЦ будет соответствующий ответ на данное обращение, в котором будет все отражено. И по PPA, по аукционным ценам будет оформлено, после того, как предоставлена банковская гарантия, будет оформлено договор соглашения. Следующий вопрос. Почему введено ограничение, в кавычках, не позднее срока предоставления копии уведомления о начале СМР? Почему введено такое ограничение? Да, поясню. Дело в том, что у ряда проектов срок предоставления уведомлений или акта ввода в эксплуатацию достигает до 1 ноября. Естественно, что в случае нарушения этих сроков, допустим, по аукционным ценам, согласно положению банковской гарантии и правил централизованной покупки, расчетно-финансовый центр должен выставить требования в банк на взыскание банковской гарантии. В связи с этим участникам направлялось письмо от РФЦ, в котором отражали, что необходимо подать соответствующее обращение до даты, чтобы не допустить, чтобы, так сказать, сработала банковская гарантия. Следующий вопрос. Женес, подскажите практическую реализацию нововведения в отношении продления сроков предоставления копии акта приемки в эксплуатацию объекта по использованию ВИЭ. О каких именно нововведениях говорится? В отношении продления сроков предоставления копии акта приемки в эксплуатацию объекта по использованию ВИЭ. Ну, давайте, может быть, позже этот вопрос разберем и письменно уже дадим ответ. Хорошо. Следующий вопрос. Можно ли подать заявку позже истечения установленного срока предоставления уведомлений начала СМР или копии акта ввода в эксплуатацию? Можно ли подать заявку позже истечения установленного срока? So can we file an application later than... В данном случае правилам предусмотрены следующие варианты. So by the rule, there are several options. If there was no extension before, and if there are feed-in tariffs, for example, up to 6 months there is a term, and even after, if after... По аукционным ценам, в случае, если не будет своевременно предоставлено уведомление, то по истечении также 6 месяцев дополнительно, согласно правил и текста банковской гарантии, расчетно-финансовый центр будет выставлять требования в банк на выплату этой банковской гарантии. По вопросу СМР, уточняющий вопрос. Значит ли факт подачи заявки на продление отодвигание срока уведомления по СМР? Если имеется в виду подача обращения в соответствии с приказом 197 от 19 мая, по аукционным ценам, как повторюсь, нужно будет предоставить банковскую гарантию пролонгированную, и да, будет пролонгирован срок предоставления этого уведомления на тот срок, который указан в данном обращении до 1 календарного года. А по фиксированным тарифам? Ну, по фиксированным тарифам у нас по всем уведомление уже предоставлено, поэтому в данном случае имеется, например, имеется момент только предоставления акта приемки в эксплуатацию. И последний вопрос. От какой даты будет исчисляться срок продления?
Согласно правил, на год продлевается сам непосредственный срок. То есть, если было срок, допустим, предоставления акта приемки 1 июля, значит, от 1 июля будет пролонгация на 1 год. То есть не с момента подачи заявки, не с момента, когда РФЦ утвердит, а именно вот какой у тебя был срок до этого подачи, да, на год продлится, соответственно, на год продлится. Да, непосредственно от даты, которая предусмотрена согласно даты подписания PPI. Гена, спасибо большое. Коллеги, если будут какие-то вопросы еще по тематике, по этой тематике, просим писать в чат. Мы обязательно отработаем с РФЦ и дадим вам ответы. Гена, спасибо большое. Следующее слово предоставляется нашему следующему спикеру Ерлану Дайырбекову, эксперту проекта ПРООН ГЭФ «Снижение рисков инвестирования и возобновляемые источники энергии». Ерлан, вам слово. Добрый день, коллеги. Спасибо, Нурлан Аргалиевич, за слово. В первую очередь, позвольте поблагодарить от имени программы развития ООН наших партнеров, наших стейкхолдеров отрасли, это Министерство энергетики в лице директора департамента ВИА, Ассоциацию солнечную, ТО РФЦ и АО КРМ. Вот. Позвольте включить демонстрацию экрана. Я расскажу немножко об опыте, о нашем опыте, который мы получили при разработке документации проектного аукциона в прошлом году. Сейчас, минуточку. Вот, я надеюсь, он будет полезен, несмотря на то, что здесь присутствуют коллеги, у которых уже есть очень большой опыт реализации проектов, практический опыт реализации проектов. Вот, я надеюсь, видно, да, презентацию? Ерлан, нет, не видно презентацию пока. Сейчас она, видимо, загружается. Ну, должна включиться, да, получается? Угу. Не видно, да, еще? Нет, не видно. Сейчас, минутку, еще раз попробую. Пока что мы видим интернет-секьюрити. Возможно, это чужой? Так, сейчас это значит, да, кто запустил вместо меня. В камере, да. Я вижу, Трофимова пишет. Сейчас я выключу туда, ага. Господина Трофимова отключить экран уже Я несколько... отключил, да. Спасибо. Отключился? Ничего не... Нет, у него, по-моему, не отключился, да, экран? Мы просим господина Трофимова выключить демонстрацию экрана. Мне кажется, организаторы могут это сделать. Всех отрубать там. Да, сейчас попробуем. Ну, вот я его и пытаюсь отключить. Что-то не отключается почему-то. Вот, все, отключилось, ага. Так, извиняемся за заминку. Вот, по-моему, видно, да, сейчас получается? Да, видно сейчас хорошо. Угу. Да, хотелось бы поделиться, коллеги, с опытом, который мы получили в ходе подготовки аукциона, о котором было уже сказано. Аукцион, который прошел в прошлом году. Вот, и мы подготавливали пилотный проект мощностью 50 мегаватт, аукцион для строительства солнечной электростанции. Вот здесь, в принципе, хотелось отметить, что какие основные вопросы были освещены в ходе подготовки самой документации. Это вот вы видите все на экранах сейчас. Это, понятно, оценка выработки электрической энергии для укрупненной экономической модели. Потом совместно с Министерством энергетики была проделана работа по резервированию предполагаемого земельного участка для проекта будущего. Вот, прорабатывались вопросы по наличию земельного участка под ЛЭП, потому что это один из таких моментов, который на стадии pre-TEO достаточно сложно сделать, потому что непонятно, как будет проходить линия, как будет проходить трасса будущей ЛЭП. Вот, основные также есть большой момент — это обсуждение с местным населением самого концепта будущего проекта, потому что, опять же, сидя здесь, допустим, в офисе, очень сложно наладить какое-то взаимодействие с местным населением, которое может, в принципе, теоретически высказать какие-то свои опасения, за или против строительства
данного рода объектов, ну и вообще какого-либо рода объектов. Также были проведены технические исследования самого участка, непосредственно это там логические изыскания или физические изыскания различные. Ну и непосредственно было отмечено, что был выезд на местность, это тоже немаловажная деталь, потому что необходимо посмотреть и, что называется, пройти ногами там, где будет будущий проект солнечной станции, ветровой станции или гидростанции. Ну и были затронуты технические вопросы, это разработки, там, согласование соответствующей документации. Вот. На следующем слайде вы видите здесь те вопросы, те факторы, неопределенности, которые возникли в ходе подготовки документации. Это первый самый главный момент, это участок, который был определен акиматом изначально. Он по техническим параметрам не подошел, потому что по нему проходят высоковольтные линии электропередач, и из-за этого он был практически весь затенен этими же линиями, и поэтому проектировщики на месте, в принципе, было принято решение сразу поменять этот участок. Благо, что рядом находился такой же участок, тоже в государственной собственности, и это, в принципе, достаточно быстро было сделано. Было просто обмен письмами между министерством и акиматом. Вот самый главный момент еще необходимо отметить, что участок, ну, по идее, должен находиться, желательно, чтобы он находился в государственной собственности, потому что это будет упрощение немножко процедуры и там согласования, да, но можно, в принципе, брать и участок, который находится, допустим, в частной собственности, если там при соответствующей договоренности с собственником. Вот, я уже, в принципе, отметил еще один фактор неопределенности, это земельный участок под будущую трассу ЛЭП, потому что на стадии пред ТЭО, вот, по крайней мере, у нас, в нашем проекте, мы не смогли определить точный участок прохождения ЛЭП. Это, в принципе, наверное, и невозможно было сделать. Вот, потому что это более детализированная стадия, уже там стадия рабочего проектирования. Вот, и в принципе, из этого тоже было определено несколько вариантов, по-моему, 4 варианта прохождения трассы ЛЭП. Вы видите на экранах, на фотографии, там, отмечено фиолетовым, красным, синим. Несколько вариантов было рассмотрено подключение возможных. Это было связано с тем, что будущая трасса проходит если вы видите, там земли, так называемые сельскохозяйственного использования, чтобы для будущего инвестора, будущего проектировщика здесь было мало, точнее, риски были максимально возможно сняты, риски, я имею в виду, общения с собственниками земель. Вот. Но акимат, в принципе, района заверил, что все будет решено в рамках законодательства, что все будет, поддержка акимата в этом плане была очень сильная. Ну и третий момент, это как раз-таки я уже об этом сказал, это подготовка и проведение общественных слушаний, потому что это тоже немаловажный вопрос, который необходимо поднять, проговорить с местным населением, для чего этот проект нужен, зачем он нужен, что он даст местному населению, что он не даст, какие будут последствия, потому что это все очень важно, чтобы с этими вопросами инвестор не столкнулся уже в период, допустим, реализации или там, более глубокой проработки проекта, там, на стадии рабочего проектирования, там же, ну и в момент непосредственно реализации самого проекта. Вот, в принципе, здесь вы видите на данном слайде это те механизмы, которые были предложены в прошлом году. Мы очень рады, что Министерство энергетики продолжило этот опыт, и в этом году совместно с РФЦ прорабатывает вопрос подготовки аналогичных проектов, о которых уже было отмечено. 2 проекта по 20 мегаватт, по-моему, по аналогичной схеме пойдут. Вот. И что это все в итоге дает для инвестора? Это дает какую-то определенность, по крайней мере, в технических вопросах, что, допустим, участок подходит, что у него там есть какие-то свои критерии, которые в конце концов выливаются в ту конечную финальную стоимость за киловатт-час, которая, по нашему мнению, в принципе, должна устраивать всех. Ну, по крайней мере, тот опыт, который мы получили в поселке Шевульдер, это то, что цена на аукционе, которая была объявлена инвестором, обозначена инвестором, она составляет на текущий момент в 2 раза ниже стоимость для юридических лиц в той же самой местности. Это, в принципе, очень хороший знак. И мы видим, что технологии, в том числе и благодаря вот этому механизму, идет снижение, финальное снижение стоимости электрической энергии за киловатт-час от проекта VIA. Мы надеемся, что данную технологию, данный механизм можно также применить и для гидростанций, там, допустим, готовить там, гидростанции, продавать, также выставлять их на аукцион с готовой документацией, на ветровые станции,
на биостанции, потому что данные проекты технически очень сложно реализуемы, очень, точнее, сложно, их нужно прорабатывать, может быть, более детализированно, чем, допустим, солнечный проект, потому что, допустим, по ветру нужно, понятно, замерять ветер, там, по гидро нужно тоже там делать замеры, вот, делать более там какие-то детальные изыскания, да, по участку. Вот, и мы надеемся, что этот механизм, эта практика будет продолжена впредь. Со своей стороны мы, в принципе, можем и оказывать какую-то поддержку технического плана, там, консультационного плана. По крайней мере, то, что было сделано, мы все передали в РФЦ, ну и какой-то свой опыт, который получился, мы тоже передали в РФЦ, и надеемся, что он будет положительным в этом году по результатам аукционов, которые будут проходить в декабре по проектным аукционам. В принципе, у меня все, Иван Гулич. Спасибо, Ирлан, большое. Конечно же, вклад ПРООН очень значителен в развитии ВИА в Казахстане. Следующее слово предоставляем Алие Салимжуаровой, руководителю проекта компании акционерное общество «Казахинвест». Алия, пожалуйста, вам слово. Здравствуйте. Благодарю вас за возможность выступить на сегодняшнем вебинаре и рассказать в рамках сегодняшней сессии об инвестиционных преференциях, существующих в области ВИА. Сейчас я включу демонстрацию экрана. Секунду. Виден ли экран? Да, Алия, мы видим презентацию, все хорошо. Спасибо большое. Для начала я бы хотела рассказать немного о деятельности компании, которую я представляю, в частности, по поддержке инвестиционных проектов, в том числе в области ВИА, после чего я бы хотела обсудить инвестиционные преференции в области ВИА, которые существуют в Республике Казахстан. Итак, совет директоров компании «Казахинвест» возглавляет премьер-министр. Нашей страны компания выступает в роли единого переговорщика от имени правительства по вопросам инвестиций. Имея сеть региональных и зарубежных представителей, мы оказываем полный спектр услуг по сопровождению инвестиционных проектов по принципу одного окна, то есть от идеи до ее реализации, а также поддержку в постинвестиционный период. Наша задача – это создать комфортные условия для работы зарубежных инвесторов в Казахстане. Казахинвест также занимается подготовкой готовых инвестиционных решений для инвесторов, так называемой упаковкой проекта. В настоящее время наша компания представляет конкретный перечень из 114 проектов в различных отраслях. Совместно с международными консалтинговыми компаниями для каждого из этих проектов были разработаны тизер, бизнес-план и финансово-экономическая модель проекта для дальнейшего таргетирования инвесторов. Так, например, в прошлом году был упакован проект по биогазу, модернизация системы ТБО в Карагандинской области. И проект был признан победителем аукционных торгов, и в настоящий момент мы ищем приемлемую технологию для реализации данного проекта. Итак, в соответствии с законодательством Республики Казахстан рассматриваются три вида проектов. Это инвестиционный, инвестиционно-приоритетный и специальные инвестиционные лица, ведущие реализацию инвестиционного проекта, могут заключить контракт на предоставление преференции. В свою очередь, инвестиционная преференция – это преимущество адресного характера, которое предоставляется в соответствии с законодательством Республики Казахстан юридическим лицам, осуществляющим реализацию инвестиционного проекта, и лизинговым компаниям, импортирующим в рамках реализации инвестиционного проекта технологическое оборудование на основании договора финансового лизинга для юридического лица Республики Казахстан, который реализует инвестиционный проект. В феврале 2020 года отрасль ВИА включена в список приоритетных видов деятельности. Соответственно, инициатор проекта, реализующий проект в области ВИА, имеет право на инвестиционные преференции, которые предоставляются в рамках инвестиционного контракта, который, в свою очередь, заключается с Комитетом по инвестициям Министерства иностранных дел. Таким образом, инициатор проекта может заключить инвестиционный контракт для реализации инвестиционного проекта либо инвестиционно-приоритетного проекта. Инвестиционно-приоритетный проект отличается от инвестиционного проекта суммой инвестиций.
Так, например, при создании нового производства сумма должна быть не менее 2 миллионов МРП или 5,5 миллиардов тенге, если говорить об эквиваленте 2020 года. При расширении действующего производства не менее 5 миллионов МРП или 13,9 миллиардов тенге. Таким образом, условия государственной поддержки зависят от вида инвестиционного проекта. Так, например, при реализации инвестиционного проекта заявитель может претендовать на таможенные льготы, на освобождение от НДС и государственный натурный грант. При реализации инвестиционно-приоритетного контракта в сфере ВИЭ можно получить практически все виды преференций, кроме освобождения от НДС. Касательно меры государственной поддержки по предоставлению государственного натурного гранта, в соответствии с законодательством Республики Казахстан он должен составлять не более 30% от объема инвестиций в фиксированные активы юридического лица, который реализует инвестиционный проект. Касательно преференций по налогам, для создания новых производств КПН предоставляется сроком на 10 лет, земельный налог сроком на 10 лет и налог на имущество на 8 лет, то есть освобождение от данного вида налогов. Для расширения обновления производств только КПН сроком на 3 года. Кроме того, в рамках инвестиционно-приоритетного контракта предоставляется норма стабильности законодательства в сфере налогообложения и занятости населения в части привлечения иностранной рабочей силы. Также следует упомянуть касательно сроков подачи документов для предоставления инвестиционных преференций. Следует отметить, что процедура оказания государственных услуг занимает 35 рабочих дней с момента подачи пакета документов в Комитет по инвестициям и 27 рабочих дней с момента подачи пакета документов на портал eLicense. На данном слайде вы видите более подробную информацию касательно мер поддержки именно в части предоставления налоговых преференций. И непосредственно я бы хотела рассказать о деятельности, которую ведет непосредственно Казахинвест по поддержке проектов в области ВИЭ. В рамках своей компетенции мы оказываем поддержку в заключении инвестиционного контракта на получение инвестиционных преференций, поддержку инвесторов при работе с государственными органами и также предоставляем консультации и разъяснения по мерам государственной поддержки. Кроме того, оказываем помощь в таргетировании иностранных инвесторов путем проведения и участия на международных мероприятиях инвестиционного характера, публикациях международных и отечественных СМИ. Кроме того, мы также занимаемся привлечением иностранных инвесторов для участия на аукционных торгах по ВИЭ. В целом, на сегодняшний день при поддержке Казахинвест реализуется порядка 15 проектов на сумму порядка $1 миллиарда. Это общая информация по деятельности Казахинвест по поддержке проектов в области ВИЭ. Буду рада ответить на ваши вопросы. Спасибо, Алия, большое. Вопрос, секунду. Да, сейчас, секунду. Соскочила. По приоритетным проектам, есть ли уже подписаны инвестконтракты по ВИЭ? Если инвестиционный контракт уже подписан по ВИЭ, вы можете обратиться и заключить дополнительное соглашение на предоставление на заключение инвестиционно-приоритетного контракта и, соответственно, получение дополнительных преференций по ВИЭ. Алия, здесь немного другой вопрос. Подписаны ли уже по приоритетным проектам, есть ли уже подписаны инвестконтракты? Все, да. В настоящий момент подписан уже проект на предоставление инвестиционно-приоритетных, в смысле инвестиционно-приоритетный проект на предоставление инвестиционных преференций. Это проект был подписан буквально в конце.
И в настоящее время как бы прецедент уже есть, работаем над другими. Здесь также спрашивают, какие преференции стали доступны для проектов ВИА после включения в перечень приоритетных инвестпроектов? По дополнительной инвестиционной преференции, которые я, в принципе, сейчас пыталась пояснить в рамках своей презентации, основным моментом, который является основополагающим, это предоставление налоговых льгот. Это, во-первых, КПН, освобождение от уплаты КПН сроком на 10 лет, земельный налог сроком на 10 лет и, соответственно, налог на имущество сроком на 8 лет. Спасибо. Следующий вопрос. Алия, здравствуйте. Хотелось бы узнать, планируется ли доработка онлайн подачи заявлений на получение инвестпреференций, так как имеются некоторые недоработки. Благодарю вас за вопрос. Действительно, ввиду того, что возникла проблема с коронавирусом, возникла проблема вообще в целом с внедрением нового портала e-license и непосредственно его, так скажем, координации с КГД, были небольшие технические проблемы, которые на сегодняшний момент устранены, и система, она функционирует. В случае, если у вас есть какие-то дополнительные, скажем, какие-то вопросы по функционированию данной системы, естественно, мы будем готовы рассмотреть их отдельно. Алия, следующий вопрос. How do you support foreign direct investment? Thank you very much for Вы your... поддерживаете прямые иностранные инвестиции. Спасибо большое за этот вопрос. Мы поддерживаем прямые иностранные including the consulting services. We also support investors via our representatives on the place. And I would be glad to provide you more information about the support that we provide via your email. If you could write me this information, and I would respond to you and write all the detailed information. Because currently, as we are part of Ministry of Foreign Affairs, we also have a good connections with the embassies, and they could provide you with more detailed information about our services. And of course, we can give you more information about the sector, about the structure, and so on. Спасибо, Алия. Следующий вопрос. Если Казахинвест заинтересован в привлечении If Kazakinvest is interested in attraction of foreign investments, стимулирующие приток инвестиций в Казахстан? Спасибо большое. На самом деле у нас нет финансовых инструментов, но в то же время мы оказываем поддержку по предоставлению инвестиционных преференций. В свою очередь, инвестиционные преференции, если говорить в настоящий момент о секторе ВИА, они достаточно сильно влияют на тариф и на финальное количество капитальных вложений в проект. Поэтому я считаю, что данные меры государственной поддержки в области ВИА, в частности, они играют основополагающую роль непосредственно в реализации проектов в этой области. Спасибо, Алия. Следующий вопрос. Алия, нужен ли ПСД проекта с госэкспертизой? На самом деле, если вы подаете заявку на заключение инвестиционно-приоритетного проекта, то да, вам необходимо будет иметь государственную экспертизу на непосредственно ПСД проекта, потому что необходимо будет сметную часть проекта подтвердить. Спасибо, Алия. Добрый день. Что касается создания новых производств, имеются ли проекты в портфеле Казахинвест по производству дополнительного оборудования для проектов ВИА? Дополнительное оборудование для проектов ВИА в настоящий момент это будет относиться к отрасли машиностроения все-таки. И в данном случае будет ли идти речь о локализации производства, и это будет именно создание нового производства, и вы будете, скажем, изготавливать какие-то дополнительные, ну, скажем, утрирую, запасные части или что-то еще в рамках своего производства, то непосредственно в этом случае инвестиционные преференции они могут быть
инвестиционный контракт, вернее, он может быть подписан. Но каждый случай, он должен быть рассмотрен индивидуально, поэтому я была бы благодарна, если бы вы могли написать нам имейл. Спасибо. Следующий вопрос. Планируется ли отмена необходимости предоставления ТЭО? Зачем оно? Технико-экономическое обоснование. В настоящий момент данная мера не рассматривается, то есть пакет документов остается прежним, но ваше замечание мы можем рассмотреть дополнительно. Спасибо. Дальше здесь комплимент Айнур Сапарбековне. Прекрасно выглядите. Так. Вопрос. Возможность ПИП предоставлена для всех инвесторов или только государственных инвестиций? Возможность ПИП предоставлена для всех инвесторов или только государственных инвестиций? Для всех инвесторов. А для всех Немножко инвесторов? непонятно, государственных инвесторов в каком плане имеется в виду? Государственных инвестиций. Государственных инвестиций. Меры государственной поддержки, они предоставляются всем юридическим лицам, зарегистрированным в Республике Казахстан. Дальше вопрос. Добрый день, Алия. Требуется ли предоставление сметы при подаче на приоритетный инвестиционный контракт? Требуется. Спасибо, Алия, большое. Как вы видите, много вам вопросов, вы так хорошо раскрыто дали ответы. Тем не менее, если у кого-то остались какие-то вопросы, пожалуйста, как мы говорим, пишите. Мы с Казахинвестом, с Ильей отработаем и дадим вам, предоставим ответы. Благодарю за вопросы. Спасибо большое. Спасибо, Алия. Следующее слово предоставляется Ернару Белялову, генеральному директору КРР, с темой сопровождения реализации проектов солнечных электростанций в Казахстане. PV from A to Z. Ернар, слушаем вас. Здравствуйте, Нурлан. Меня слышно? Да, слышно, все хорошо. Добрый день, уважаемые коллеги. Хочу поблагодарить вас от группы компаний КРР за возможность участвовать в нашем вебинаре. Сегодня в своей презентации я поделюсь с вами основными факторами, которые могут повлиять на процесс реализации проекта ВИА, на его планирование. Я надеюсь, это будет полезно для вас, для тех проектов, которые сейчас планируются к реализации, или для тех инвесторов, которые планируют участвовать в этом году в аукционных торгах. Это позволит вам заранее подготовиться к тем моментам, которые могут негативно повлиять на реализацию вашего проекта. Я сейчас поставлю презентацию. Секунду. Подскажите, моя презентация видна? Нет, пока не видно. Секунду. Надо включить демонстрацию экрана сперва. Да, я это сделал уже, просто она. Права есть у вас? Да. Алло, Нурлан, меня слышно, да? Да, слышно, Ернар. Презентацию пока не видим. Да, почему-то она не запускается. Сейчас, секунду. Ернар, не получается, да? Пока нет, сейчас, секунду. Она у меня, то есть я вижу ее, то есть в окне, да, при выборе, я ее выбираю, но она не запускается у меня. Если необходимо, могу я включить, в принципе. Да. Ерлан, включите, у вас же есть презентация тоже. Видно? Да, если будет возможность, да. Да. Да, спасибо большое. Спасибо, Ерлан. Угу.
Да, спасибо большое, Ирлан, да, за помощь. В первую очередь, наверное, перед тем, как перейти к основной теме презентации, да, по практическому опыту реализации проектов, буквально хотел бы два слова рассказать о нашей деятельности, кто мы такие, какой у нас опыт и чем занимается наша группа компаний. Ирлан, можно будет, да, следующий слайд? Ага, спасибо. Группа компаний КРР имеет 8-летний опыт работы в области развития ВИА. Мы оказываем, первое наше направление – это оказание консалтинговых услуг казахстанским и зарубежным партнерам. К примеру, можно сказать, что мы оказываем технический консалтинг, налоговый консалтинг, консалтинг по подаче заявок на как раз инвестиционные преференции, о которых ранее говорила Алия. Также у нас есть услуги по инженер-заказчику. Эта услуга предполагает то, что мы представляем 100% инвестора в процессе реализации проекта от его инициирования до уже ввода в эксплуатацию объекта ВИА в эксплуатацию. Также это один из направлений, которым мы занимаемся, это финансовое структурирование проектов. Стоит отметить то, что команда КРР принимала участие в привлечении первых заемных средств со стороны международных финансовых институтов для проектов ВИА в Казахстане. То есть у нас достаточно такой обширный спектр услуг, то есть можно сказать под ключ, то есть от начала инициирования проектов до ввода в эксплуатацию. Может быть, следующий слайд. Да, то есть наш опыт – это 400 мегаватт уже реализованных проектов. В нашем строительном блоке больше 300 человек. Из этих 300 50 это проектных инженеров, которые имеют соответствующие лицензии и разрешения на работу на высоковольтной части. Есть необходимые разрешения на строительство промышленных объектов. И также у нас есть 10 проектных менеджеров, которые непосредственно работают с нашими инвесторами. Они имеют необходимые знания, языковые знания, то есть мы непосредственно можем разговаривать, к примеру, с нашими китайскими партнерами и уже избегая каких-то проблем с языковым барьером, да, то есть мы сразу напрямую им доводим до сведения, какие есть вопросы по реализации проекта и как эти проблемы возможно решить. Может быть, следующий слайд. Первая тема, которой я хотел бы сегодня остановиться, это инвестиционные преференции. То есть Алия до этого уже говорила, да, какие инвестиционные преференции есть. Я буквально также хочу поделиться с нашим опытом, да, по подаче заявок на инвестиционные преференции и вообще как это работать и какие проблемные вопросы могут возникнуть, да. Ну, что в первую очередь, что я хочу отметить, это какие изменения были внесены в 2020 году. Как уже было сказано, это включение ВИА в перечень приоритетных инвестиционных проектов, да, то есть у нас есть теперь преференции по налогам. Также сменилась схема подачи заявок. Если раньше инвестор должен был подать документы непосредственно в комитет по инвестициям, да, то сейчас есть два метода. Первый – это весь необходимый пакет документов отправить, то есть отдать в ЦОН, да, в правительство для граждан. И второй метод – это отдаете точно такой же пакет, только вам необходимо все, то есть, загрузить в электронном формате. Также, что поменялось? Сроки рассмотрения проектов. То есть, если вы сейчас будете подавать документы через СОН, это займет, срок рассмотрения и подписания инвестконтракта займет у вас 35 рабочих дней. Если вы будете подавать через систему e-license, это займет немного меньше времени, а именно 27 рабочих дней. И очень важный момент, который необходимо учитывать, то есть то, что если вы будете подавать документы через систему e-license, то вам необходимо иметь электронную цифровую подпись первого руководителя, потому что без этого вы не сможете подать заявку. Возвращаясь к вопросу, который вот задавали наши слушатели по поводу проблем, которые возникли, да, они были.
Более того, наша компания сопровождала иностранных инвесторов в период активного карантина, да, и мы не могли подать документы в ЦОН, мы не могли подать документы напрямую в Комитет по инвестициям, потому что все работали дистанционно. И мы подали все документы через e-license. Но что произошло? Да? Если подача была без каких-либо проблем, то уже рассмотрение проекта и выдача готового инвестконтракта произошли достаточно серьезные проблемы. В первую очередь, наш инвестконтракт, который мы получили, он неправильно показывал, какие виды преференций мы получали. Да? То есть это была чисто техническая проблема, и, к сожалению, на этой проблеме мы потеряли, грубо говоря, где-то 1,5 недели. Но под конец я могу отметить то, что уже Комитет по инвестициям и Казахинвест, они помогли решить эту проблему, и сейчас, насколько мне известно, таких технических проблем уже нет. Ерлан, может быть, следующий слайд? Да, теперь какой перечень документов необходимо предоставить для получения инвестиционных преференций? Да? В первую очередь, это заявка установленной формы. Второе, это справка о госрегистрации юридического лица, копия устава юридического лица, бизнес-план, который должен быть разработан в соответствии с требованиями Комитета по инвестициям. Да? То есть, если у вас бизнес-план будет отличаться в каких-то частях от требований, то Комитет по инвестициям имеет право отклонить вашу заявку и попросить исправить те замечания, которые они вам выставят. Дальше, если вы подаете на таможенные преференции, вам обязательно нужно иметь технические спецификации на оборудование, на импортированное оборудование, и обязательно эти спецификации должны быть на английском языке. Да? То есть у нас были такие моменты, особенно когда мы вначале только получали преференции, таможенные преференции, то, что тех спецификаций нам предоставляли только на английском языке. И необходимо понимать то, что перевод на русский язык, особенно технические спецификации, занимает очень большое время. Да? И чтобы избегать проблем со временем, да, необходимо сразу приготовить тех спецификации на русском языке перед подачей заявок. Также вам необходимо определить коды таможенной номенклатуры внешнеэкономической деятельности, да, то есть коды ТНВ на это импортированное оборудование. То есть как вы это можете сделать? Да? То есть на следующем слайде я остановлюсь поподробнее. Для этого вам необходим таможенный брокер, да? То есть, потому что именно только таможенный брокер со своим опытом, да, сможет сказать вам, какой именно код ТНВ вам нужен на конкретный вид оборудования. Одно из нововведений, которое было в прошлом году по требованиям, это сейчас необходимо предоставлять копии паспорта или документов, удостоверяющие личность привлекаемого иностранного работника. Да? Нужно предоставлять трудовой договор по этому работнику. И также нужно предоставлять его квалификацию. Для некоторых инвесторов это на самом деле очень серьезный вопрос, и если, допустим, Алия, вы меня слушаете, то очень многие инвесторы на самом-то деле очень негативно отзываются по этому требованию. Почему? Потому что, к примеру, в трудовом договоре очень много конфиденциальной информации, да, и возникает вопрос, как мы можем предоставить этот трудовой договор и показывать все условия найма этого иностранного работника. То есть, мне кажется, это вопрос, который тоже необходимо уже, может быть, с привлечением нашей ассоциации обсудить. Да? Следующий момент, который это уже касается инвестиционных преференций и для налоговых преференций. Да? То есть, если вы хотите подавать на налоговые преференции, в первую очередь вам нужно предоставить заключение комплексной вневедомственной экспертизы проектов на строительство, да, заверенной подписью руководителя. Опять же, я хочу поднять вопрос, наверное, тоже к Казахинвесту, Комитету по инвестициям. Здесь очень спорный вопрос по поводу ПСД. Да? Вы отметили то, что Казахинвест отметил то, что необходим сметный расчет, да? Но в требованиях написано очень четко, то есть комплексная вневедомственная экспертиза проекта, да, строительства, без примечания, со сметной документацией. Почему это важно? У нас есть строительные нормативы, да, которые утверждены в законодательстве. И в этих строительных нормативах четко указано то, что сметный расчет предоставляется для проектов, которые имеют бюджетные финансирования. Да? А проекты, которые не имеют бюджетное финансирование, то есть частные проекты,
и большинство проектов ВИИ сейчас в Казахстане это как раз частные проекты, они могут не делать сметный расчет. То есть на самом деле это вот этот вопрос, мне кажется, тоже нам нужно поднять, обсудить, потому что сейчас у меня есть опасение, то, что многие инвесторы будут сталкиваться с проблемой, то, что так как здесь не написано то, что нужно иметь сметный расчет, а они, имея частные инвестиции, разрабатывают ПСД без сметного расчета, и при подаче заявки Коминвест им просто откажет и скажет предоставить сметный расчет. То есть, опять же, это способствует возникновению проблем для привлечения прямых иностранных инвестиций и также для привлечения инвестиций со стороны наших казахстанских инвесторов. То есть, мне кажется, этот вопрос нужно очень нам детально обсудить в дальнейшем. Также необходимо ответить то, что в случае подачи заявки налоговой преференции необходимо иметь финансово-экономическую модель по проекту. И более того, эта финансово-экономическая модель должна иметь два варианта. Первый вариант без инвестиционных преференций и второй вариант с инвестиционными преференциями. Ерлан, можно будет следующий слайд, пожалуйста? По логистике. Очень важный момент, который упускает, по нашему опыту, который упускают зарубежные инвесторы, это и казахстанские инвесторы, это правильный выбор таможенного брокера. Да. Зачастую, к сожалению, в Казахстане есть таможенные брокеры, которые, скажем так, имеют или маленький опыт работы, или говорят то, что у них есть большой опыт именно по ВИА, но, к сожалению, по факту они этого опыта не имеют. И при транспортировке, таможенном декларировании и при логистике, то есть возникает очень много проблем, да, то есть моя первая рекомендация, да, в плане выбора таможенного брокера, выбирайте таможенного брокера, который имеет реальный опыт по транспортировке, временному хранению и таможенному декларированию, импортированию оборудования. То есть правильный таможенный брокер в первую очередь он поможет вам заранее подготовиться к тем затратам, которые вы будете иметь при логистике. Да? То есть это расчет транспортные расходы, это расчет пошлин, это все затраты во время временного хранения и затраты по таможенному декларированию. Также таможенный брокер позволит определить вам правильный расчет маршрута для перевозки оборудования. Ну, наверное, отдельно стоит отметить, в первую очередь, конечно, наверное, ветровые проекты, потому что в плане логистики ветровые проекты намного сложнее, да, если сравнивать с солнечными проектами. Как я ранее отметил, это идентификация кодов ТНВ, да, которые вам необходимы для подачи на инвестиционные преференции. Следующее – это идентификация видов оборудования, которые требуют сертификации, да, потому что есть, особенно стоит отметить оборудование, которое используется для передачи данных, то есть некоторые виды оборудования, да, необходимо, получается, сертифицировать в Комитете национальной безопасности, и это тоже занимает время. Вот. Также возможно получение предварительного решения для импортирования оборудования. То есть если есть какое-то оборудование достаточно сложное, да, и есть вопросы по правильному определению кода ТНВ, да, таможенный брокер сможет получить сертификат с Комитета госдоходов, да, о том, что есть такое оборудование, да, и это оборудование имеет такой код ТНВ. Да, то есть у вас уже при растаможке, да, на таможенном посту вы сможете предъявить этот сертификат, и у таможенных представителей, да, у них не будет никаких вопросов по этому оборудованию. Дальше это условный выпуск на оборудование. Да, то есть, к примеру, вам необходимо оборудование получить уже на этот условный выпуск. То есть что он дает? Да? То есть это дает вам возможность завести оборудование на строительную площадку, да, то есть, но есть определенные ограничения по его использованию. Да, то есть, например, некоторое оборудование вы можете на свой склад уже на сайте его получить, но, допустим, использовать его в строительстве вы его пока не можете. Да? То есть возникает вопрос, ну для чего тогда получать этот условный выпуск? То есть чтобы снизить расходы на временное хранение этого оборудования на складе СВХ, да? Потому что затраты на складирование, да, на СВХ достаточно высокие. То есть, поэтому это позволит вам снизить стоимость этих расходов.
Также в процессе транспортировки возникает очень много других вопросов, и таможенный брокер сможет помочь вам избегать, во-первых, заблаговременно получить все ответы на все вопросы и правильно рассчитать стоимость и все расходы по логистике, и избегать острых углов. Ирлан, может быть, следующий слайд. Последний слайд будет касаться, наверное, в первую очередь это будет интересно нашим коллегам за рубежа. Это налоговые вопросы, связанные с нерезидентами, да. То есть хочу сразу отметить то, что тоже очень много вопросов возникает у наших зарубежных партнеров по налоговому законодательству Казахстана, потому что оно достаточно в Казахстане сложное, и возникают проблемы, да, при реализации проекта, и уже после ввода в эксплуатацию возникают определенные налоговые сложности, да. Поэтому пару моментов хочу рассказать про постоянное учреждение. Да. В налоговом кодексе Казахстана, да, в статье 220, есть понятие постоянное учреждение резидента Республики Казахстан. То есть постоянное учреждение, по сути, говорит о том, что если нерезидент занимается определенными видами деятельности в Казахстане, да, то, по сути, этот нерезидент подпадает под налоговое законодательство Казахстана. То есть и этот нерезидент будет платить все налоги в соответствии с налоговым кодексом Республики Казахстан. Да. То есть, к примеру, вот я могу сказать, что в соответствии с 222 статьей Налогового кодекса, к примеру, если есть любое место управления этим проектом, да, по ВИА, или есть любое место осуществления строительной деятельности, строительно-монтажных работ, а также оказание услуг по наблюдению за выполнением этими строительными работами, то вы подпадаете под постоянное учреждение, да, и, соответственно, вы будете платить налоги как резидент Казахстана. То есть здесь надо очень внимательно быть с этим пунктом. То есть, но что необходимо сделать, да, чтобы избегать каких-либо негативных последствий по налоговому законодательству? В первую очередь надо проверить полностью налоговое законодательство, да, а не статью 220. Да. Второе – это проверить конвенцию об избежании двойного налогообложения. К примеру, если вы являетесь резидентом Китайской Народной Республики, то есть вам нужно проверить конвенцию между Казахстаном и КНР. Следующий, третий шаг – это разрабатывать все контракты, то есть в том числе EPC-контракты, контракты на проектирование станции, контракты на обслуживание объектов и привлечение иностранного персонала. Вы все должны, все эти контракты проверять в соответствии с налоговым законодательством Казахстана и с конвенцией. Но необходимо учитывать то, что в любом случае конвенция между двумя странами будет превалировать перед налоговым кодексом Республики Казахстан. Это все на сегодня. На самом-то деле при реализации проектов ВИА, при их строительстве, на самом деле очень много вопросов, да, но в связи с сжатостью времени мы, наверное, я сегодня остановился на таких, скажем так, на самых основных проблемных вопросах, да, которые возникают. Но в случае чего в конце слайда есть мои контактные данные. Если у вас возникли вопросы, да, или вы хотите получить дополнительную информацию, вы можете обращаться ко мне по электронной почте, по сотовому номеру. Я буду рад ответить на все ваши вопросы. Спасибо большое. Ернар, спасибо большое. Здесь один вопрос касательно вашего выступления. У нас в законодательстве разве есть понятие инженер-заказчик? И где прописаны их обязательства и права в законе? Такого понятия по сути нету, но есть, то есть все это регулируется договорными отношениями между нами, да, и нашим заказчиком, да, то есть все основные условия нашей работы, наша компетенция, все это ложится в контракте и все регулируется Гражданским кодексом Республики Казахстан, да, то есть каких-либо ограничений в плане этого в Казахстане нету. То есть такой контракт можно спокойно заключить, и мы можем спокойно оказывать услуги нашим партнерам. Спасибо, Ернар. Алия, если вы на связи, здесь есть вопрос, который касается деятельности Казахинвеста. Алия? Да, я вас слушаю. Подскажите, пожалуйста, при создании нового производства в области ВИА сумма 5,5 миллиардов тенге является минимальной или максимальной суммой инвестиций для подачи заявки на статус приоритетного инвестиционного проекта? Спасибо за вопрос. Сумма является минимальной. Спасибо большое, Алия. Уважаемые коллеги,
на этом наш вебинар подходит к завершению. Хотелось бы отметить очень большую заинтересованность участников. Получается, сегодня у нас максимальное число участников доходило до 170 человек. Ну, это говорит о том, что сектор ВИА интересен для всех. Конечно же, как до этого я говорил, мы ожидаем какой-то рывок в секторе ВИА. Это какие-то новые пилоты, новые инициативы. Как говорится, в то время как частные космические корабли уже бороздят космические просторы, да, Вселенной, пора уже нам уже думать о накоплении электроэнергии, например, об управлении спросом, так как вся остальная работа поставлена очень хорошо нашим правительством на сегодняшний момент. Это в плане именно поддержки ВИА, именно развития его поступательного. В завершение я хотел бы предоставить слово директору департамента ВИА Айнур Сапарбековне. Айнур Сапарбековна, вам завершающее слово. Спасибо, Нурлан. Я хочу еще раз сказать слова признательности ассоциации и программе развития ООН за уже многолетнюю, скажем так, поддержку. Мы в прошлом году проводили хороший Solar Fest фестиваль в Боровом. К сожалению, мы с ностальгией вспоминаем, и в этом году это пока недоступно. Но я думаю, что в течение лета и осенью мы будем практиковать проведение вот таких вебинаров по подготовке к аукционам. Поэтому, если у участников этого вебинара есть какие-то вопросы, либо пожелания, вы можете обращаться вот в Ассоциацию возобновляемой энергетики, чтобы ассоциация могла сформировать пул пожеланий и вопросов, с которыми мы дальше будем работать. На самом деле, сектор возобновляемой энергетики уже имеет определенный тренд развития в Казахстане, и при консультации именно с участниками рынка мы продвигаем наши инициативы, в частности, при активной поддержке ассоциаций и других ассоциаций, которые работают в Казахстане, мы дали продление контрактов в этом году, и это было хорошим подспорьем, я думаю, для рынка в условиях большой неопределенности карантина и пандемии. Поэтому я надеюсь, что вот эти вот вопросы мы будем с вами консультироваться и решать. В частности, нам предстоит огромная работа по разработке нормативно-правовых актов в реализацию изменений в закон. В частности, это по финансовому обеспечению расчетно-финансового центра. И там мы должны будем придумать методику, в каких случаях эта финансовая помощь со стороны государства будет предоставляться. Я хочу сказать еще пару моментов. Мы в следующем году уже сейчас совместно с Европейским банком реконструкции и развития готовим проектные аукционы по ветру на следующий год. Я надеюсь, мы успеем подготовить, и в следующем году у нас уже будут проектные, аукционы с документацией по ветру, с качественными ветровыми измерениями и всей предпроектной документацией, поэтому это тоже не за горами. Поэтому большое спасибо. На сегодня, я думаю, у нас было достаточно и вопросов, и информации. Мы открыты. Блог министра, он доступен для того, чтобы вы могли задавать какие-то вопросы и давать свои предложения. Все эти вопросы, которые сегодня были, я думаю, ассоциация у себя выложит и в виде, и это видео будет сохранено, и в виде вопросов-ответов. Также я попрошу коллег из КОРЭМ, организатора аукциона, вопросы, касающиеся аукциона и, в принципе, вопросы, касающиеся сектора ВИА в целом, чтобы на сайте КОРЭМ в разделе «Вопрос-ответ», где мы аккумулируем все вопросы из сектора ВИА для потенциальных участников аукциона. Поэтому, я думаю, в течение этого года мы будем проводить такие информационные мероприятия. Это наша первая, но не последняя встреча. Спасибо. Спасибо, Айнур, большое. Ну и в конце небольшая хорошая новость. Казахстанская ассоциация солнечной энергетики, СПАК, вышла с инициативой о создании нового праздника, День работника возобновляемых источников энергии. Вышли мы с такой инициативой на правительство РК, непосредственно к премьер-министру.
И сейчас у нас уже есть фидбэк, где правительство нас поддерживает, и в скором времени, возможно, будет разрабатываться проект такого постановления. Поэтому, возможно, что в этом году у нас уже получится отмечать наш профессиональный праздник. Мы его приурочили к 4 июля. Именно 4 июля 2009 года был принят первый закон о поддержке ВИЭ. Еще раз всем спасибо за участие, за ваши вопросы. Надеемся, что будем довольно-таки часто с вами встречаться так. Сайт нашей организации spac.kz, все вопросы и ответы, видео данного вебинара будет выложено там же. Спасибо большое, до свидания, всем успехов и удачи. Всего доброго, до свидания. Спасибо большое. До свидания.